взял на себя обязанность произвести реформы в городе Киеве. И я это сделаю. Полтора года он бегал марафоны и отжимался перед камерами. А киевляне все ждали обещанных реформ. Вся реклама по городу пестрит глаза и бросается очень ярко, то есть разноцветный сильно, слишком город. У нового мэра было и время, и ресурсы, чтобы сделать Киев действительно европейской столицей. Я взял на себя обязанности Дуже полностью разрушить коррупцию. Но только накануне выборов он, кажется, спохватился. Во всем виноваты нерадивые чиновники. Уволить. Либо это нежелание, либо саботаж, либо, может быть, неспособность это сделать. А, на основании этого я принимаю решение уволить главного архитектора. Чтобы и дальше реализовывать схемы своих бизнес-партнеров, Кличко назначает нового архитектора, пока что с приставкой ИО. Какой посыл, как бы мне дали, да, какую такую установку? Руководство города, это, конечно, прозрачность и публичность. Но справится ли новая чиновница с поставленными задачами? Ведь в свое время Анна эти самые мафы и расставляла по Киеву. Анна Бондарь занималась киосками, благоустройствами, рекламой пять лет вместе с Петром Захарченко, которого также уволили. То есть она была под ним. Она решала, как исполнитель, готовила все документы. И она из начальника отдела стала ВО главного архитектора города, именно занимаясь теми вопросами, за которые уволили целовальника. Ну, это разве не парадокс? Это смешно, но это в стиле кличка. Но депутаты Киевсовета зарабатывают не только на мафах. Секретные материалы раскрывают схемы, приносящие миллиарды депутатам и строительным магнатам. Схема первая. Переделай генплан. План из инструмента управления территориями превратился в инструмент коррупции и зарабатывания денег. Вы приходите ко мне. Я главный архитектор. Я говорю, вы хотите здесь построить магазин, но посмотрите, в генплане этого нельзя сделать. Здесь зеленая зона. Тогда приходит дядя Вася с мешком денег, он говорит, ну в генплане здесь зеленая зона. Но мы же делаем новый генплан. И тут же в новом генплане зеленая зона превращается в красную, если это магазин или торговый центр, в желтую, если это жилье. Но вместо того, чтобы закрыть хотя бы одну незаконную устройку, Киев Совет нового состава гектарами раздает землю просто в центре столицы. Недавно своим решением КМДА отдала под застройку компании Неовита огромный кусок столичной земли размером более 5 гектаров. Без конкурса, без торгов, без проведения ряда экспертиз, а просто на основании решения. На місці сьогоднішньої промзони застройщик планує адгрохати очередний жилищно офісний торговий комплекс з підземним і наземним паркінгами. Різниці великої немає. Чи це буде продовження комфорттауну, який ми бачимо за нами, чи це буде комфортаун номер 2 дубль, це буде житловий комплекс. На місці промзони виробництво шкідливого. Але таким як бізнесмена, їм все одно. Неовіта, яка і збирається розвернути тут строительство, в своє строила Комфорт Таун, а в 2009 році передала свої права на застройку фірмі Кан Девелопмент Игоря Ніканова. Сейчас його офіційна должность перший заместитель мэра Кличко. Тому що це за інтерес, бізнес інтерес першого заступника кличка, і не потрібно сказати реального мера Києва, тому що кличко це весільний генерал, який ні в чому не розуміється. По словам активіста, Ніконову просто понадобилось розширити територію комфорт-тауна. А за Київ советом, як говориться, не заржавело. Як мені розказували, я можу прямо сказати, що хоча бы Ник, хотя Никонов є першим замом, але а кличко мером, але не кличко визиває до себе Никонова в кабінет, а Ніконов визиває до себе кличка в кабінет. Активіст уверяет, що строїть на території промзони не можна без цілого ряду екологічних экспертиз. Як люба промзона, вона є забруднена. Це природа промзон, це завжди було. Тут треба часто тому. тому, то завжди в, місце, в містах промзони і жилі квартали не перемішували. Тут завод, тут житло, а спеціально відділяли певними зонами, тому що є досить серйозне, як правило, забруднення. Але сказати, що саме сталося на території промзони завода Вулкан тепер практично невозможно. На території промзону в землі. И во-вторых, в подземных водах а, хранятся различные виды канцерогенов, которые, в общем-то, не разлагаются долгое время. И, естественно, а, если там строится дом, то люди, проживающие в этом доме, будут иметь проблемы. Неизвестно, есть ли там радиационные вещества. В 2013 году Верховная Рада внесла правки в закон Украины про мисту будувну діяльність. Теперь для строительства проводить санитарную и экологическую экспертизу не обязательно. Согласно этого закона, мы как экологическую экспертизу, так и санитарную экспертизу. То есть строить теперь можно где угодно, хоть на ядерном реакторе. Застройка в санитарной зоне возле Института ядерной физики по проспекту науки. В этом институте дважды взрывался реактор атомный. Вот все кричат о Чернобыльской аварии, да, но никто не, не, знает и не помнит, что там тоже, что в центре Киева, во-первых, есть ядерный реактор, так он даже взрывался. Адрес Института ядерных исследований – Киев, проспект Науки, 47. На карте даже можно посчитать приблизительное расстояние. От ядерного реактора до жилищного комплекса «Панорамный городок» приблизительно 300 метров. Чтобы проверить, предупреждает ли застройщик будущих жильцов модного квартала о потенциальной опасности, секретные материалы идут в отдел продаж панорамным истечку. Вы уже разотая, задаете такой вопрос. На самом деле на форумах пишут все, что хотите. Задаем вопрос прямо, есть ли реактор. Если логически думать, то, во-первых, реактор здесь есть. Оказывается, есть, но экспериментальный, да и включают его редко. Плюс то, что нам препод... ну, преподносят, его сравнивая с чернобыльским реактором, то в центре Киева и никто бы никогда бы этого реактора не построил. Могильник радиоактивных отходов? Нет, не слышали. А Схема заработка номер два. утвердит дом маленький, а построй в два раза больше. Монстр на Подоле – свежий пример еще одной незаконной застройки – Вместо утвержденных 27 метров конструкции застройщики выгнали вверх почти в два раза больше, ведь каждый дополнительный этаж ⁇ это деньги. Дебилизм, извините, застройщиков, жадность инвесторов и заказчиков, тупость киевской власти и полная безнаказанность архитекторов приводит к тому, что Киев превращается из европейской столицы в мусорную яму. Активные киевляне собирали подписи. Эксперты называли застройку агрессивной и несоответствующей. Но обратить внимание мэра получилось в аккурат перед выборами. Но вот так не задача. Изучив все материалы, предоставленные застройщикам, экспертиза решила, что сносить верхние этажи дома монстра нельзя. Судебный эксперт Выдал заключение, что снести э, надстройку лишнюю нельзя, потому что это нарушит конструктивную прочность здания. То есть, если нужно сносить, то получается нужно сносить все. Таким образом, жадный застройщик не только отобьет потраченные на взятки деньги, но и неплохо заработает. За время своей работы Киев совет этого созыва принимал десятки подобных решений. Скорее исключение, чем правило. Иногда активистам все-таки удается добиться отмены решений застрой. Я на уважаю. Большая роль. Но человек, который 140 гектаров величанского леса смог устроить под свой бизнес, за деньги бюджета прокладывает по э, э, трассе, прокладывает уже туда сети. Человек, который строит самый большой э, в Восточной Европе торгово-развлекательный комплекс «Республика». Знаете, почему «Республика»? Первая фирма «Бакая» называлась «Республика». Такой пример успеха – дело еще одной скандальной застройки Никонова на территории Беличанского леса. Недавно активисты выиграли апелляцию по делу о Беличанском лесе. Суд подтвердил, что отчуждение 147 гектаров территории военного городка незаконно и подлежит возврату общественности. После этого машину активиста облили серной кислотой. Это мне передали витание от того же самое, шановного пана Никонова. Но несмотря на решение суда, борьба за Беличанский лес не закончилась. В погоне за длинным рублем местная власть с легкостью придумывает все новые схемы дерева на земли. Секретні матеріали представляють вашому вниманию корупційну схему номер 3 Дембільський акорд. Власне, маємо рішення, такий Дембельський акорд селищної ради про забудову 400 гектарів високоповерхівками через зонування. Рішення депутатів ПГТ Катюбінське о так називаємо зоніруванні дозволять почати масштабну стройку. Тому перші 500 ділянок селищна рада того скликання роздала е, собі любими е, своїм родичам і підставним особам. Начинай строїть і заносі бабло. От ще одна схема, дозволяюча гнати висотки одну за другою і заробляти мільйони. Бела віста, родинний затишок, нова хвиля, флагман, мега сіті, східна брама, олімпійське містечко. Проблемних УК-груп Анатолія Вайцеховського в Києві більше 20. Их объединяет отсутствие разрешительных документов и проблемы с самими домами. Войцеховский поборол коррупцию. Он не купил ни у целовальника, ни у Ваврыша, ни у Попова ни одного документа. И у Кличка ни одного документа не купил. Он тупо построил, без документов. Он построил самовольно это захват земли, 197-я статья КПК. Но он не создал коррупционный прецедент. Он не купил документы с нарушением закона. Вы поняли, да, о чем я говорю? Его прибыль э, самая большая, потому что в себестоимость не входят коррупционные затраты на чиновников. За свои деньги вы можете начать строить где угодно. Вот конкретный пример работы еще одной схемы. Назовем ее так. Подмена понятий. Пожалуйста, проходите, идемте. Ну, вот, пожалуйста, наша панорама. Все, что из окна мы видим. Это Лидия Владимировна. Иногда ей кажется, что она сама живет на стройке. Вот эти шумы, стуки, это каждый день до 8-9 часов вечера. Пенсионерка, не покладая рук, борется с незаконным строительством. Вот списки, вот списки. Вот. Угу. Это дома подписывались тоже. Это наши э, жители домов. Угу. Это тоже наши жители домов. Угу. Вот, пожалуйста, видите, и вот. Строить нельзя по одной простой причине. 24-метровое здание, 17 метров находится от, от 16 этажки. Компании застройщику дали в аренду землю для строительства пристройки Днепровскому универмагу. В соответствии с опять же, законодательством, э, прибудова, строительство, прибудовы, строительство пристройки является э, реконструкцией здания. Но этот высотный дом сложно назвать пристройкой. Именно это пытались доказать местные жители, когда обратились в земельную комиссию с просьбой отменить аренду. Но как только началось голосование, два депутата поспешно вышли из зала, и голосование не набрало кворума. Занеся 10 или 20 или 50 тысяч долларов, можно решить любую проблему. Есть вот действительно в нынешней Киевраде есть два лоббиста, лоббиста из застройщиков. Вот Александр Харченко, который выполняет роль юриста. И Дмитрий Гордон, который играет такую политическую, журналистскую сторону. Он выходил, когда нужно было принимать решения по устройству скверов, по отказу в застройке, по, скажем так, ликвидации договоров аренды и решений предыдущей власти о выделении земли застройщикам. Это еще одна схема, приносящая депутатам неплохие заработки. Ну, если раньше при злочинной панде ходили 100-150 тысяч долларов, сейчас суммы увеличились. Мэры приходят и уходят. Серые кардиналы Киева всегда на своих местах. Мы стратеги, мы думаем о будущем. Но Анна Бондарь уверяет, отныне работа ведомства будет прозрачна и честна. Но пока о незаконных застройках друзей мэра чиновница ничего не слышала. Как они себя думают, все ребята? Слушай, ну мне надо почитать. Ну, я не могу вам так сказать. Кроме денег у мэра боксера был колоссальный кредит доверия от самих жителей столицы и контроль над Киевсоветом. В его фракции Удар Солидарность 77 депутатов из 120. В его силах было провести ряд реформ и действительно изменить город к лучшему. Но новый мэр решил пойти по старым обкатанным рельсам и воспользовался годами отработанными коррупционными схемами. Круг замкнулся. Решение мы выполняем. И все потому, что деньги оказались для боксера важнее реформ из собственного имиджа. То есть идет полномасштабная коррупция, за которую отвечает именно Кличко. Потому что он пришел и возглавил эти схемы.